пришед убийство произволением бых убийца совести душевней, оживив плоть и воевав на ню лукавыми моими деяньми. Авель в Иисусе не уподобихся правде, дары тебе приятно не принесох, когда ни деяния божественно, ни жертвы чистые, ни жития непорочного. Яко каин и мы душе окаянная всех содеятелю, деяние скверное и жертву порочную, и непотребное житие принесохом вкупе, тем же осудихомся. Приниздатель живосоздав, вложил еси мне плоть и кости, и дыхание, и жизнь, но отворче мой, избавителе мой, и судье, кающийся, прими мя. Извещаю те, спаси грехи, я же содеях, и души, и тело моего язвы, я же внутрь убийственные помыслы, разбойнически, на мя возложиша. Ащи согреших спаси, но вем, яко человека любец еси, наказуешь и милостивно, и милосердствуешь и тепле, слезящи зриши, и притекающий яко отец, призывая блудного. Присущественная Троица, воединица поклоняемая, возьми время от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно дашь тьми слезы умиления. Богородица, надежда и предстательство тебе поющих, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, прими мя. Ваши кожные ризы грех мне, обнажи во имя первые боготканные одежды. Облажен есть одеянием студа, яко же листвием смоковным в обличение моих самовластных страстей. Одеяхся в срамную ризу и окровавленную студно течением страстного и любосластного жития. Впадох в страстную пагубу и вещественную тлю, и отто ли до ныне враг мне досаждает. Любовечное и любоименное житие невоздержанием спасе, предпочет ныне тяжким бременем облажен есть. Укросих плотский образ скверных помышлений различным облажением, и осуждаюся. Внешним прилежно благоукрашением единим попекохся, внутреннюю презрев богообразную скинию. Погребох первого образа доброту спаси, страстьми южияко иногда драхму взыскав обрещи.
Согреших, яко блудница вопиюти, един согреших тебе, яко прими, как мира спасе, и моя слезы. Очисти, яко же мытарь вопию тебе, спаси, очисти мя, никто же бы сущих из Адама, яко же ас, согреших тебе. Единого тя в трех лицах Бога всех пою, Отца и Сына, и Духа Святаго. Пречистая Богородица Дева, едино всепетая, моли прилежно, во еже спастися нам. Источник живота стяжах тебе, смерти низложителя, и выпью тебе от сердца моего прежде конца, согреших очисти и спаси мя. Согреши, Господи, согреших тебе, очисти мя, несть бы иже кто согреши в человецах, его же не превзыдох, прегрешеньми. Приное спаси блудствовавшие по дрожах, о них наследовав осуждение в потопе погружения. Хамоонага душе отцу убийца подражавший, срама не покрылась искреннего, вспять зря возвратившийся. Запаление, яко желот, бегай, душе моя греха, бегай, Содомы и Гоморры, бегай, пламени всякого бессловесного желания. Помилуй, Господи, помилуй мя вопиюти, егда приидеши с ангелы твоими, воздати всем по достоянию деяний. Троица простое, несозданное, безначальное естество, в Троице пиваемой ипостасей, спасиной верою, поклоняющейся державе Твоей. От Отца безлетно Сына в лето Богородительница неискусомужно родила иси, странное чудо, пребываешь и дева, млеком питающая. Yeah.
душе моя, изрядствуй, яко же древле великий в патриарсиях, достижешь и деяние с разумом, да будешь и ум зряй Бога, и достигнешь и незаходящее мрак видений, и будешь и великий купец. 12 патриархов великие в патриарсиях где-то творив, тайно утверди тебе лествицу деятельного, душе моя восхождение, дети яко основание, степени яко восхождение, премудренно предложив. Исава возненавиденного подражала Иси душе, отдала Иси прелестнику твоему первые доброты и первенство, и отеческие молитвы отпала Иси, и дважды поползнулась Иси, окаянная, деянием и разумом, тем же ныне покайся. И дом Исав наречейся крайнего ради жена неистовного смешения, невоздержанием бы присно разжигаем и сластьми оскверняем, и дом именовася ежеглаголице рожжение души любогреховные. Иова на гноище слышала ли ты, о душе моя, оправдавшегося, того мужеству не поревновала, твердого не имела предложения, во всех я же веси, ими же искусилась Иси, но явилась нетерпеливо. И же первые на престоле наг ныне на гноище гноен, многие в чадях и славный бесчаден, и бездомок напрасно палату убогноище и бисере с трупы вменяше. Нераздельное существом неслитное лице богословлю тебя, троическое едино божество, яко едино царственное и сопрестольное, воспеваю тебе песнь великую вышних, троекратно песнословимую. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь обоюду естеством дева, рождейся, обновляет законы естества, утробы же рождает нерождающая, Бог иде же хочет, побеждается естества чин, творит Бо, елико хощет. Слышала Иси ковчежец душе, водами, волнами носим речными, яко в чертозе древле бегающий, дело горького совета фараоницкого. Аще бабы слышала Иси, убивающие иногда безвозрастное мужеское, душе окаянное, целомудрие деяние, ныне яко великий Моисей, си премудрость.
яко Моисей великий, египтянина ума уязвивший окаянное, не убила иси душе, и како вселишися глаголи в пустыню страстей покаяние. Пустыню вселися великий Моисей, гряди уба, подражай того житие, да и в купине богоявления душе в видении будешь и. Моисеев жезл воображай душе, ударяющий море и огустевающий глубину, во образ креста божественного, им же можешь и ты великое совершить. Арон, приношаша огнь Богу, непорочный, нелестный, но Офни и Финеес, яко ты душе приношах учуждея Богу оскверненное житие. Тя Троица славим единого Бога, свят, свят, свят еси Отче, Сыне и Души, простое существо, единица, присно поклоняемая. Из тебе обличейся в мое смешение, нетленная, безмужная, мать и дева, Бог создавый веки, и соедини себе человеческое естество. Спаси прегрешений моих, яко в море чермнем возвращающийся, по крышам я внезапу, яко египтянины иногда, и трестаты. Неразумное душе произволение имело иси, яко прежде Израиль, божественные обоманны предсудила иси бессловесно, любосластные страстей, объедение. Кладенцы душе предплощла иси хананейских мыслей, паче жилы камени, из него же премудрости река, яко чаша проливает токи богословия. Свиная мяса и котлы, египетскую пищу, паче небесную, предсудила иси душе моя, яко же древли неразумные люди в пустыне. Яко удари Моисей раб твой жезлом камень, образно животворивая ребра твоя прообразоваше, из них же всепитие жизни спасе почерпаем. Испытай душе и смотря, яко же Иисус новин, обетование землю, какова есть, и вселися в ню благозаконие. Есмь просто нераздельно, раздельно лични, и единица есмь естеством соединена. Отец глаголит и Сын,
и Божественный Дух. Утроба Твоя, Бога, нам роди, воображенно по нам, Его же, яко Создателя всех, моли, Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Яко нашашися на колеснице зан оной, егда превращуся тельцу, точию коснуся Божиим, искусися гневом, но того дерзновение убежавшей душе, почитай, божественная, честне. Слышала иси Авессалома, как она естество воста, познала иси того скверное деяние, ими же оскверни ложа Давида отца, но ты подражала иси того страстное и любосластное стремление. Покорила иси неработное твое достоинство телу твоему, и нога бы Ахитофела, обретши врага, душе снизошла иси сего советом, но сия рассыпа сам Христос, да ты всяко спасешися. Помилуй, Боже, помилуй,
Соломон чудный, благодати премудрости исполненный, сей лукаво иногда пред Богом сотворих, отступи от него, ему же ты проклятым твоим житием душе уподобилась еси. Сластьми влеком страстей своих осквернявшися, увы мне, рачитель премудрости, рачитель блудных жен, и странен от Бога, его же ты подражала еси умом, о душе, сладострастьми скверными. Раваму поревновала еси, не послушавши совета отча, купно же излейшему рабу Иеровоаму, прежнему отступнику душе, но бегай подражание и зови Богу, согреших ущедремя. Троица простая, нераздельная, единосущная, естество едино, светови и свет, и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. Поем тебя, благословим тебя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко нераздельные Троицы породила иси единого Христа Бога, и сама отверзла иси нам, сущим на земли, небесная. Душе поревновавшись, его прокажение в себе стяжало иси сугубо, безместное бы мыслиши, беззаконное же деяши, остави я же имаши и притицы к покаянию. Ниневитян из душе слышала иси кающийся Богу вретищем и пепелом, сих не подражала иси, но явилась иси злейшая всех прежде закона и по законе прегрешивший. В рове блата слышала иси Иеремию душе, града Сиона рыданьми вопиюща и слез ищуща, подражай сего плачевное житие и спасешися. Иона в Фарсис побеже, проразумев обращение ниневитянов, разуме бо яко пророк Божие благоутробие, тем же ревноваше пророчеству не солгатися. Даниила в рове слышала ли иси, как озагради уста о душе зверей? Уведела иси, как о отроцы, иже о Азарии, погасиша верою пещи пламень горящий. Ветхого Завета вся приведох ти душе к подобию, подражай праведных, боголюбивое деяние, избегни же паки,
лукавых грехов. Безначальный Отче, Сыне собезначальный, утешителю благий, Душе правый, Слово Божие родителю, Отца безначально Слове, Души живые и зиждей, Троице единице, помилуй мя. Яко от обращения червленицы пречистая, умная багряница Иммануилева, внутрь во чреве твоем плоть исткася, тем же Богородицу воистину тя почитаем. Искушашеся, дьявол искушаше, показуя камени, да хлебы будут, на гору возведи, видите вся царствие мира во мгновение, убойся о душе ловления, трезвися, молися, на всякий час Богу. Горлица пустынолюбная, глаз вопиющего возгласи Христов светильник, проповедуя покаяние, ирод беззаконного с Иродиадою, зри, душе моя, да не увязнешь в беззаконные сети, но облобызай покаяние. В пустыню вселися благодати предтеча, Иудея вся и Самария, слышавши течаху, и исповедаху грехи своя, крещающийся усердно, их же ты не подражала, еси душе. Браку бы честны и ложа нескверна, обоя бы Христос прежде благослови плотью еды, и в кане же набраться в воду, в вино совершая, и показуя первое чудо, да ты изменишися, о душе. Расслабленного стягну Христос, одр вземши, и юношу умерша воздвиже, вдовиче рождение, и сотниче отрока, и самаряныне явися, в дусе службу тебе, душе, пред же вописал. Кровоточивую исцели прикосновением края ризы Господь, прокаженные очисти, слепые и хромые просветив исправи, глухие же и немые, и нечащие низу исцели словом, да ты спасешися, окаянная душе. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельней, единице по существу, яко свету и светом, животу и животом, животворящему
и просвещающему концы. Град твой сохраняя, Богородительница Пречистая, в тебе бы сей верно царствуяй, в тебе и утверждается, и тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Андрея честный и отче, треблаженнейший пастырю критский, не престай молясь о воспевающих тебя, да избавимся все гнева и скорби, и тления, и прегрешений безмерных, чтущие твою память верно.